Сегодня мы идем в очередной поход. Наш маршрут очень короткий. Мы дойдем до Зимухи в районе Ложной Церкви и вернемся назад. Сегодня с нами целый отряд. Нас 5 человек. Ага, арава гоблинов. И за нами поднимаемся вверх. За нами еще фанаты бегают. Ага, фанаты. Поднимаемся вверх по Подкаменной. Погода, конечно, великолепная. То дождь, то солнце, то еще что-то. Подозреваем, что она испортится. Поднимаемся вверх по тропе. Небольшой подъем. Но это нормально для Алхинского плато. Маленькие подъемы, маленькие спуски. Я, как всегда, в своей самой любимой обуви на свете. В резиновых сапогах в любое время дня и года. Нет, на самом деле просто обещали дождь. Неохота идти по сырости в кроссовках. Поэтому я иду в сапожках. Лена идет в кроссовках. Мы идем по такой спокойной, приятной лесной тропе. Погода пасмурная. Кажется, не холодно, не жарко. Дошли до уксуса с кетчупом, Шахтая, Золотого Ручья, Белой Церкви Ложной. До Вороны свернули с какого-то перепуга не туда. Вот сюда мы свернули и ушли не в ту сторону. Надо было свернуть вот здесь. Видимо, белый. А тем временем Тимурка нашел Поганка. какой-то гриб. Поганку. Да. Ага, раздавить. У нас небольшой привал. Дети устали. Мы идем. Хаски как увязалась за нами, так и идет. Вы знаете, он выскочил из кустов, как дикий волк. Тимур спрашивает, а здесь есть волки и медведи? Мы говорим, ну да, есть. И тут как хаски выскочит из кустов, как напугает детей. Лена купила в магазине маленькие чебуречки. Дети их кушают. Тимурка, скажи, пожалуйста, тебе понравилось? Вкусно? Да, очень. И собака кушает, и Лена ест пирожки, и Миша, и Данилка, и Хаски. Дайте пирожок. Наконец-то мы вышли из леса и дошли до поворота станции Подкаменная. Я не помню, там впереди есть ручей или нет. Сейчас попробуем поискать. А это что тут? Быстрее! Хаски поймал мышь, он ее прикончил. Мышь? Лапой задавил, да. Вот, смотри. Мы попали в дождь, надели на себя дождевики, все, что было. Не ожидали. Называется, дошли до сворота на Шахтай. Дождик уже закончился. Мы только наденем дождевик, снимем дождевик. А погода меняется со скоростью света. Птички опять проснулись, кричат, орут в кустах. Дети уже успели порвать дождевики. Торопимся. Может быть, погода испортится снова. Скорее дойти до нашего места. Был дождик, а теперь солнце. Слепой дождик, я бы сказала. Нам попались следы лося. Крупные, Лошади. большие.
Ага, здесь лошадей нет вообще-то. И у лошадей подковки. А вы видите, это раздвоенное копыто? А, Вот наше зимовье, где мы будем сегодня ночевать. Отличная двухэтажка. В отличие от различных достаточно неопрятных зимух, которые нам попадаются и на Шумаке, и на Хамардабане, это очень достойная алхинская зимушка. Дошли мы до избушки. Дорогу, конечно, до нее я точно снимать не стала. Собаку в избу не пускать. смотрите себя. Давайте осмотримся на клещей. Мы уже несколько штук на себе нашли, сняли. Погода пасмурная, дождик льет, и мы очень рады, что мы дошли до нашей точки. Бакашки вообще охотники. Вышли на дровяник. Вообще мы пошли за водой. Идем по лесным дебрям. А вот и первый клещ, который на меня сел. Он ползет как бодро вообще. Бодрец. Мы пошли вместе с детьми за водой. Дождик закончился. Вытащили вещи. Взяли все бутылки, которые у нас были. Возможно, возле зимовья есть где-нибудь источник питьевой воды. Но я, к сожалению, не знаю. Поэтому я всегда хожу до ручья. Там набираю определенное количество бутылок. И нам хватает всегда на вечер и на утро. Сейчас придем в зимушку. После того, как принесем воды, будем варить макароны с тушенкой, жарить маршмеллоу, сосиски, пить кофе, чай. Вот так. Двигаемся по Каймурастуйским болотам. Как раз пошло заболоченное место. Почти дошли до ручейка. Смотрите, какая здесь грязища. Знакомые места. Уже какие-то вечерние птицы кукарекают, кукуют. С нами наши хаски. Бредем к Каймурастую. Место тут, конечно, порядком заболочено. Ой. Надо сейчас выйти, получается, к самому ручью. Мы здесь утонули. Народ набирает воду. Ну, Лена, мы отсюда пили уже столько поколений, и я ни разу не попала в больницу с дизентерией. Все нормально. Давайте доберу. Так больше нету. У тебя там чистее. Да нет, ты купил? За водой мы сходили успешно. Погода пасмурная, но дождя, к счастью, нет. Детям очень понравился ручей. Из него все попили, в том числе и я. Вот он, Каймурастуй. Когда-то Петр Кузнецов со своей группой открыл мне этот водопой. И я теперь всегда набираю оттуда воду. Ни разу не болел живот. Правда, когда идут длинные, такие проливные дожди, лучше, конечно, фильтровать. Она начинает мутнеть. Не очень хорошая делается. Вот мы и набрали воды. Возвращаемся с водопоя. Собрали с себя кучу клещей. Клещи здесь отовсюду ползут со всех сторон. Потому что трава высокая, Алхинское плато славится своими кусучими клещами, которые очень поздно впадают в анабиоз. Некоторые живут буквально до первых заморозков. Такое здесь вот место, я бы сказала, неважное в плане количества клещей. Такие лесные дорожки, тропинки нас встречают. И я нахожу воду дождевую для мытья рук. Техническая водичка в таком нормальном количестве. Тимурка, что вы скажете по этому поводу? Ну, нормальная такая вода, но грязная с дождя там это.
Ну, руки-то помыть хватит, Да. лицо помыть. Тем более вы клещей трогали. Готовим сейчас на газу. Будем ужинать макаронами с тушенкой. Настоящая туристическая еда. Сейчас покажу, какие у нас макароны. Осторожно, боюсь перевернуть горелку. Вот какие-то макарошки купила Лена. Какая-то мулино пенни. Эти какие длинные перышки или что это такое. И тушеночка у нас уланденская с буренкой. Вот так вот я буду свет делать. Так, наверное, получше видно, да? Говядина тушеная, высший сорт. Нас 5 человек. А мы будем ужинать. Я думаю, нам всего этого хватит. У нас есть еще сосиски, маршмеллоу, там всякие сладости, кисель еще сварим. Будем ловить, как говорится, момент наслаждения. Не ушло? Не. Мы сейчас будем ужинать. Я здесь смотрю. У нас сосиски, макароны. Вот у детей сосиски. Ангарский мясокомбинат молочный, вкусные. Макарошки. Тушенка. Киселек заварим. Посмотрите, какой у нас получился космический кисель. Брусничный. Самый обычный кисель. Это брусничный, быстрого приготовления, приправыч. Но мы сейчас его с большим удовольствием выпьем. Смотрите, как переливаются огоньки в этом киселе. Лена режет колбаску солями. У меня бегут слюнки. Если честно, я что-то после макарон вообще не наелась. Какая-то полуголодная сижу. Никуда полез. Ну, можно там, наверху, рядом снять. Лена сейчас проведет мастер-класс, как разводить костер. Хаски уже готов развести костер. Половинку? Да, может. Вот это мне мало. Вот с этой стороны. Нет, это Миша, вот большой. эту вот по щеточку подложи под этот на бумагу. Вот это упало. Нет, вон. Сейчас. Да, и будет ровный жар поддерживаться. Мама, так- Ну, сейчас упадет сюда. Все, теперь берите зажигалку, Ну, поджигайте. в четвертинку, Кто в ну прошлый что ты делаешь? Не, поджигал. Я не поджигал Миша, еще. давай, Миша пусть поджигает. Я хочу. Сейчас мы жарим сосиски на огне, на открытом. Точнее, опаливаем их, а не жарим. Будет еще маршмеллоу. Главное, чтобы эта сосиска не упала в огонь. У Лены сосиска уже до стадии, чувствую, не то что, а medium well, даже medium дошла. Как там называют, когда стейк пережаривают? Как это называется штука? Что-то у меня она коптится. Это будет как копченый омуль. Жарим сосиски Ещё на открытом маршмеллоу огне. будет. Коптим точнее их. Вы смотрите, чтобы собака не украла сосиски. Она так поглядывает, вы все так отвлечены. Не знаю, что. Огонь потухает. А это наш маршмеллоу, который мы сейчас будем Огонь жарить. потухает, а вот что. Дровишки нужны. С ароматом пломбира и ванили. Ароматы ванили. Дайте мне. Ну, здесь сбоку жарь, что дайте. Да, конечно. А сейчас мы будем жарить маршмеллоу. Ну, видос, наверное, хороший получится. Сейчас будем жарить маршмеллоу. Или маршмеллоу, Блин. как это говорится. Он так прикольно горит. Кто я? Маршмеллоу. Маршмеллоу, а не ты. Маршмеллоу. Я бы не хотела, Тимур, видеть, как ты горишь. Вечерние мыльно-рыльные процедуры. Начал лакать воду, потом такой... Время уже позднее, день заканчивается. Ложимся спать. Время где-то 21:40. Все устали, вымотались, переодеваются, Я, если искали у себя честно, клещей и хотят ложиться спать.
Всем доброе утро, мы проснулись. У нас поздний завтрак из гречки. Лена молодец, приготовила нам, пока я давила подушку. Сейчас у нас готовится кофе. Подслеживаем, чтобы, не дай бог, не грохнулось одним глазом. Да не тряси. Кстати, Кофе. вот у нас есть рифтомид и защита от клещей мошек. Вот этим мы пользуемся. Вот наши остатки маршмеллоу, остатки роскоши, я чувствую, мы уже их не дожарим. Сегодня будем выходить под каменную. Вот подъем. Опа-на. Ох, сейчас. Утренние сборы, суета. Вот, Тимура, Собираем как ты рюкзаки. собирался? Я же тебе говорила, мешок черный в рюкзаке. А тем временем этот наглец везде лазает, где его не просят. Мы его покормили, дали ему гречку. Он скулил и не хотел возвращаться в свою родную подкаменную. Наглая собака, но умненькая, видно по ней. Молодой еще, наверное, года 2-3, зубки чистые, белые. Хаски вообще такие собаки непослушные, они постоянно убегают, делают подкопы, перепрыгивают через заборы. Вот они убегут сами не зная куда, а потом не могут найти дорогу домой. Вот сколько объявлений, что потерялась хаски, что мы ищем собаку, что сбежал, удрал, сделал подкоп. Вот настолько это гиперактивные собаки и очень своенравные. Куда пошел? Вот подъем. Опа-на. Ох, сейчас посмотрим. Какой вид открывается со скальника. Аккуратно. Можно. Собака уже там. Собака уже там. И мы уже тут. Вот, конечно, можно грохнуться. Да, он понизу. Хитрый. Охинское плато открывается. Там дальше синеет Хамардабан. Классно. До верхушек деревьев добрались. По-моему, этот скальник называется Каймурастуйский же, да? Кажись. Что забыла, как этот скальник называется, где мы сейчас находимся. Вся наша команда Садитесь сюда. тут. Тут тоже можно упасть. Оп. Команда молодости нашей. Наш пионерский отряд. Непослушный пионерский отряд. А здесь даже какая-то вырубка небольшая. Интересно, зачем здесь рубили? Здесь у нас происходит фотосессия. Все, мы закончили. Идем сейчас на остановку. Где-то 3:30 будет электричка. С нами заночевала эта собака. Наводим порядок возле костровища. Надо прикрыть, чтобы не попадала вода. Подмели в избушке пол. Убрались, помыли посуду. Собирали черемши, останавливаются, собирают, клещей собирают все вместе с черемшой. Она уже подпереросшая, все-таки июль скоро, но все равно сочная, свеженькая черемша. Ну, какая красивая, зеленая. Гусеница. Гусеницами, с гусеницей, с белком. Салат будет, как говорится, с морепродуктами. Под каменную пойдем? Да, кивнул. Следы кабана, маленького кабанчика. Сколько животных на Охинском плоту водится все-таки. И еще один клещ. Подожди, не скидывай.
Идем уже 52 минуты. Долго, медленно. Но все-таки мы же с детьми, а дети то обуются, то разуются, то жарко, то холодно, то какие-то еще проблемы возникают. Вот. Но мы все-таки дошли. Может, нам получится даже в озере искупаться сегодня. Но я сомневаюсь, что с нашей скоростью мы успеем. Почему-то моя кнопка так себя не ведет. Она всегда оббегает лужи. А вот этот товарищ прям конкретно купальщик. Постоянно себе ноги охлаждает. Заночевал с нами и назад под каменный его вернем. Сколько мы его не гнали, все равно упорно шел за нами. Видимо, из-за детей, может быть, или что, или скучно ему под каменной сидеть. Да, Хаски? Хаски, как тебя звать-то? История имеет продолжение, которое связано с Хаски, который бегал за нами. В общем, дело в чем? Он оказался хозяйский, увязался за нами. Я посмотрела, увидела объявление о том, что животное пропало. Написала хозяйке. Его зовут Кай. Это домашний пес, который оторвал себе адресник, все данные. И вот увязался за посторонними людьми. Сейчас приведем его в Подкаменную. Вот такие вот дела. Вот этот беглец идет домой. Как только он услышал слово «домой», в ручья он куда-то исчез. Мы решили, что он опять дал дёру. Но потом он нашелся. Вернули собаку в целости и сохранности. Кай встретил своих друзей, своих хозяев. Ну, точнее, это не хозяева, это друзья хозяйки. Они сейчас заберут этого песика к себе домой. Закончилось наше небольшое приключение. Мы сейчас движемся к станции Подкаменная. Собаку мы отдали в добрые руки. Его забрала бабушка. И там еще какие-то ребятишки были. Вот такой Кай-беглец. Ну, какой можно вывод сделать из этой истории? Что животные, как кошки, собаки, они могут растеряться в лесу, убежать, увязаться за другими туристами. Поэтому всегда надо стараться держать на поводке, животное постоянно контролировать. Например, когда я кнопку беру в поход, я всегда ее вожу на поводке, стоит не выйти в населенный пункт. И мы ее прямо с самого детства воспитывали, далеко от нас не отходить. Если она что, убежала, кнопа назад, кнопа ко мне. И вот у кнопы самый большой страх – это потеряться. Если будет время, возможность, я еще поснимаю, как мы купаемся на озере. Решили по-быстрому сгонять на озеро. Ребятишки хотят искупаться. Там буквально минут 10-15, наверное, от силы на все про все. До озера 500 метров от Подкаменной, 500 назад. Я думаю, мы уложимся по времени. День жаркий. На выходные будет аномальная жара. Я уже сейчас чувствую, что мне жарко. А если вы не забыли, я пошла только в резиновых сапогах, без кроссовок. Где-то я была рада, что надела сапоги, а где-то я была расстроена, что я не взяла кроссовки. Вот мы дошли до озера. Здесь можно будет по-быстрому искупаться, ребятишкам освежиться. И побежим на электричку. Дно тут песчаное, есть пирс. Можно освежиться. Хорошее озеро. Все. Дети полезли купаться. Нет. Им холодно. Давай сюда это подержи. Так просились на озере искупаться. Нет, Как же Миша, отказать давай, себе подержи. в таком удовольствии? Миша, дальше не заходи, все хорошо. Даня полез. Ну, окунайся. Ты сначала... Дети боятся купаться, им холодно. Я тоже решила. Ну, в этот раз точно все. Садимся в электричку. Я карабкаюсь. Залезаю. Садимся в красивый вагон. У нас морды красные, все вспотевшие. Надеюсь, не сядем на солнечную сторону. На этом у нас все заканчивается. Пока.